Дивіться далі. Закохана пара може вийти на ринг для двобою. Ти б найкраще всього змогла б донести пісню, щоб рядом у на сцені стояв любими чоловік. Невже Валерія здатна прийняти таке жорстке рішення? Це ліві більші Несподіваний суперник для циганського барона. Завжди будь-готовий до поразки. Та просто зараз, який подарунок приготував Пономарьов на день народження Діонії. Сьогодні мой день народження і моя побіда була б бы дуже прекрасним подарком. Це вокальна дуель. У нас далі хіт усіх часів. Пісня про те, що любов не можна купити за гроші. Думаю, ви вже здогадалися. Пісня. Бітлз кен Me лав. Головне, мені здається, не, не наслідувати тут бітли, а заспівати про кохання так, щоб люди просто пішли мурахи по шкірі. Мені здається, що з цим зможе справитися Діона. Єсть! Та ще один, на мій погляд, голос закоханий е, у музику. Хочу запросити сюди Галину Пезрук. Девчата, вам досталась действительно перелина музыки. тому будьте достойны цього дарунку. <говорит> такого, да? Удачи, за нас на репетицию. Нельзя сказать, что Диона мне не страшна. Страшна, конечно. Но у меня достаточно силы воли для того, чтобы бороться за место под солнцем. Мне кажется, что Галя без рук вот она такая вот где-то вот энергетики веселая на поезд, так как я. Люблю эту песню давно, знаю ее давно. Тема песни очень «Mannequin by me love». Но это, я верю в это. В данном случае это будет именно вот битловское такое исполнение и вариант битловский. Мне хватит просто выйти на сцену, спеть от чистого сердца, от души. Я обязательно буду купаться в этой песне. Дуэт достаточно такие, как на мой погляд. Рівний, тобто не прогнозований цінуватися, що дуже сильно може сказати, що там хтось переможе. У мене свої е, уподобання є, але це мої уподобання, я їх озвучу тільки тоді, коли почую їх на сцені. ваше де Ви можете показати свій голос. <плес> тобто, це перше. Але голос не всегда должен быть криком, как по мне. То есть не всегда импровизация а может быть крик. Кстати, хорошая идея вот сейчас была вот такая. О, о, о. Да, да. Это прикол, то есть надо приколы давать. Просто улыбочки Диона. Да. Для меня э, импровизация, угу. то есть я ее послушаю уже на репетиции в этом самом. С тебя улыбка, с тебя ничего. Ну, как бы, мне пока всего достаточно. Я бы хотела научиться вашему локальному опыту, чтобы вы со мной им поделились, потому что все-таки мне не хватает э, вокального образования. А в вы готовы перемотать в шоу? Конечно. В загоре голосом Украины. Конечно. Как тебе репертуарная линия, которую вы выбрали? Мне очень нравится эта песня, и мне еще больше нравится то, что песня мужская, что я не буду никого копировать, не буду стараться вложить свою индивидуальность. Я заметила, что у меня есть э, такие какие-то, ну, как, впрочем, и у всех артистов, индивидуальные какие-то такие вещи, которые я открыла в процессе. И я думаю, что это именно вот сейчас, то время, вот все так складывается, что я готова это в себе, ну, показать это. То есть, Горишь? Да. из девчат верить в симпатии тренера саме на боте. Мне хотелось бы сказать, наверное, что я не люблю там воевать, я не боец. Но так складывается, что всю свою жизнь я постоянно кому-то что-то доказываю. Думаю, что потом, когда мы уже выйдем на ринг, уже ничего не имеет значения. Имеет значение только выйти и победить. Ну, все в порядке, в принципе, да. Весело, только оно ну, в конце как-то так вы пасмурно закрываете финале. Я похожа на человека, который отдаст победу. Я вот такого типа человек, что я понимаю, что все, что бы ни происходило, все происходит к лучшему. Никого я не боюсь. Я, я сюда не бояться пришла. С днем рождения Спасибо, спасибо! Галя, вручай. Все, все Все хорошо, отлично. Отдыхайте лышит и в проекте диону гарный подарок тренера на день ее народжения. а лучше сделать по пономарев так и жест это подарок человека который меня очень верит он уверен что я могу все я думаю что да я могу все сегодня мой день рождения я хочу выложиться на все сто процентов даже на 200 и получить удовольствие от своего выступления потому что как может быть по-другому в день рождения Что я могу сказать? Ну что, волнуюсь, конечно. Я. Волнуюсь. Ничего. Сейчас все произойдет. Впереди у нас дуэт двух замечательных артисток. Вокалистка у которой несколько имен. Для родителей она, Наталья. На сцене неподражаемая Дионна. Приглашаю в ринг оппонента кубионный певица, которая настолько уверена в себе, что всегда хочет выходить на сцену под своим настоящим именем, но разве что возьмет фамилию мужа Галина Безрук. когда они пели, а она залезла на Катяну i yeah. Девчонки, только что звонил Ринго Стар, барабанщик группы Битлз. Он сказал, что известная группа, возможно, и в качестве трио тоже. Вашу любовь не купишь. Любовь зрителей достается вам бесплатно. А наша неподкупная, не то чтобы жюри, а ариапак звездных тренеров готов высказываться по существу. Диана Сергеевна, вам слово. Очень артистично, Галина. А, прям заводная такая, как будто из 60-х, в этом платье, с этим цветком. А, прям завела. И, а, с моей точки зрения, Диону задушила. У а, вас энергии намного больше, конечно. И это, к сожалению или к счастью, к сожалению для Ионы, к счастью для вас, Стоит признать, от этого никуда не деться, и, пожалуй, мы поступим сейчас немножко необычно. Мы поддержим именно того, кто был сильнее. Спасибо. Спасибо. Следующий из звездных тренеров свое мнение озвучивает Валерия. Очень яркий был номер, выразительный, зажигательный. Пели обе замечательно здесь ничего не скажешь. Но действительно, пожалуй, Галина энергетикой нас своей просто всех захватила. Во всяком случае, наш дуэт так точно. Отдаю вам голос. Спасибо, спасибо большое. Олег. Саша, это моя территория рок н ролл куда ты лезешь? Что ж ты, это, это, это справжний рок н ролл Это не я. У нас, у, Це нас вони. у нас мужики не вміють рок-н рол співати. Тут такі тендітні дівчата співають рок-н рол фахово круче, ніж Бітлз. От реально круче. Дівчата, браво вам. Спасибо. Браво. Спасибо. Діона, у вас чарівна посмішка. чарівна посмішка. І оце ааа соречання -а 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 -а! просто, просто клас. Але знову ж я буду як натуральним. Я побуду ну ім'я Галина. Я стільки співав про Галину. Вот я за вас голосую, Галя. Спасибо большое. Дуже круто. Ну а теперь слово предоставляется человеку, который не стал украинским Рамштайном, потому что имеет очень высокий голос. Александр Пономарев, ваш звездный тренер, решает судьбу Галины и Дионы. Да <music> ничего, никакой судьбы за доли не вырешено, на самом деле, потому что З одного боку стоїть професіонал досвідчений, яка вже я маю на увазі Діона, яка вже давно працює, яка має вже свої альбоми, яка має свої імена, яка виступала в різних конкурсах. З іншого боку, стоїть е, я не знаю, навіть Галічка в червоному платічку з квіточкою з боку, яка просто актриса, але вміє від природи гарно співати. Дійсно, це правда, От Інона мені підказує, що доставила колосальне задоволення. Взагалі це не, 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 не ти, тільки Галя, достала, ваш дует таке задоволення достав. Тому що ви е, дійсно сьогодні були класні. Я рівно ставлю між, між вами абсолютно рівно. Зараз немає в мене такої дуже сильної привалегії, але е, це шоу має продовжуватися, ми маємо обирати, і я обираю е, разом. З моєю колегою Ноною Валеріївною. Так вже сталося. Блін. Блін. Галя, йди з нами далі. Прямим ефіром голос України відправляється готується Галіна Безрук. Ну Все ну, хорошо. Не расстраивайся. И ко мне обращайся. <плодит> спасибо, спасибо, Зайки. Ты <плодит> да, молодец. Все хорошо, все хорошо. Это же это же все-таки конкурс. И самое идем про лучше. <плодит> Так сегодня просто случилось. Просто я на своей территории. Я вот я на своей территории. И поэтому вот, вот так вот. Yes! Yes!